Так прошло лето, прошла и осень. Наступила зима. Дюймовочка постоянно навещала ласточку и с нетерпением ждала, когда же ласточка поправится. Ладно, моя галочка, пора спать. Я не знаю, как благодарить тебя, дорогая дюймовочка. Если бы не ты, не видать мне больше солнышка. Ты так заботилась обо мне. Теперь я быстро поправлюсь. Когда я выздоровлю, я смогу отправиться в теплые страны. Да, но только не сейчас. Ты пока еще слаба, полежи пока в своей тепленькой постели.